Ассаляму алейкум, с вами Ислам ТВ. Шахматы – это очень древняя индийская интеллектуальная игра. Мусульмане впервые познакомились с ней в Ираке во времена правления Умара, радиллаху анху. А вот играть в нарды канонически запрещено. Передается от Абу Мусы, что пророк Мухаммад, алейхиссаляту вассалям, говорил: «Кто играет в нарды, тот проявляет непокорность Аллаху и его посланнику», передал Ахмад, Абу Дауд, Ибн Маджа. В другом достоверном хадисе сказано: «Играющий в нарды подобен тому, кто опустил свою руку в мясо свиньи и ее кровь». Хадис от Бурейды, Муслим, Ан-Насайбури. Во-первых, необходимо сразу оговориться, что ни в Коране, ни в Сунне про шахматы ничего не сказано, в отличие, например, от игры в нарды. Но при этом мусульманин обязан знать ряд условий, исходя из которых он должен сделать вывод, стоит ли ему притрагиваться к шахматам вообще. Давайте сначала узнаем мнение авторитетных ученых, какое же решение они дали по поводу игры в шахматы. А после просмотра, кто мусульманин, тот ставит свой щедрый лайк, чтобы мы все знали, сколько мусульман смотрели это видео и получили от этого, иншаллах, пользу. И не забудьте поддержать нас, подписаться на канал Ислам ТВ и нажать на колокольчик, чтобы всегда быть в курсе новых видео. И смотрите видео до конца, чтобы не понять меня неправильно. Дорогие братья и сестры, цель каждого мусульманина – донести истину до своих братьев и сестер, а без вашей помощи я не смогу этого сделать. Об игре в шахматы упоминается в очень древних богословских трудах, так как мусульмане знали об этой игре еще во времена сподвижников пророка Мухаммада, алейхиссаляту вассалям. Например, рассказывается, что такие сподвижники пророка, как Ибн Аббас, Ибн Умар, Абу Муса аль-Ашари, Абу Саид и Айша, радиллаху анхум, относились отрицательно к этой игре. Говорили, что играть в нее нежелательно, макрух. Ибн Умар считал, что шахматы даже хуже, чем нарды. А вот имама Али ибн Абу Талиба передают бескомпромиссные, безапелляционно порицающие высказывания относительно этой игры и играющих в нее. К примеру, однажды имам Али проходил мимо группы людей, игравших в шахматы. Увидев их, он воскликнул: «Что это за статуэтки, над которыми вы так усердно работаете, которым вы полностью отдались?» В то же время такие не менее известные ученые, как Абу Хурейра, Ибн Сирин, Хишам ибн Урва ибн аз-Зубейр, Саид ибн аль-Мусейб и Саид ибн Джубейр разрешали играть в шахматы. Среди этих имен также упоминается имя Ибн Аббаса. Что касается хадисов о запретности игры в шахматы, то Ибн Касир и другие богословы-мухаддисы говорили об их однозначной недостоверности и ложности. Теперь обратимся к мнениям уважаемых богословов золотых веков иджтихада. Практически все ученые того времени говорили о запретности, макрух или харам игры в шахматы. Они проводили аналогию с нардами и пояснили, что это иностранная игра, отвлекающая нас от важных и нужных дел. Вы также учитываете, что мусульмане того времени, особенно первых веков после смерти пророка, алейхиссаляту вассалям, очень сильно отличались от современных представителей ислама. Они хорошо знали, что за столь короткую 50-60 лет жизни им нужно сделать много благого и полезного, передать потомкам богатое духовное и интеллектуальное наследие прошлого, подняв его на очередной высокий уровень завтрашнего дня. Они очень дорожили временем, в отличие от нас. Те же, кто говорил о допустимости этой игры, отмечали, что она отличается от нард. Если нарды – пустая игра, где зависит все от случая и удачи, то шахматы – игра, требующая от человека последовательности, расчета, развивающая мышление и логику. В то же время все без исключения исламские богословы говорили, что любая игра, отвлекающая человека от своевременного выполнения одной из обязанностей, фарз, перед Всевышним, перед семьей, родителями и так далее, становится однозначно запретной, харам, даже если о ее запретности нет прямого канонического повествования, хадиса. Рамадан аль-Бути из числа авторитетных ученых 20 века, например, говорил о том, что если играть в шахматы в меру, по времени, который тратится на это, по вниманию, что уделяется этому, то я не вижу чего-либо страшного.
Считаю, что это даже допускается. Прямого текста о запретности шахмат в хадисах нет, в отличие от игры в нарды. Имам Аль-Кардави также говорит о разрешенности игры в шахматы, но оговаривает необходимые при этом 3 условия. Первое. Чтобы игра в шахматы не отвлекала человека от тех или иных обязательных дел, в том числе и от своевременного выполнения молитвы намаза. Второе. Чтобы игра не велась на деньги или иное вознаграждение, получаемое победителем. Третье. Чтобы игрок оберегал свою речь от ругательств, грубости и оскорблений. Моей обязанностью перед Всевышним было последовательно изложить вам мнение ученых исламского богословия по данному вопросу. Что же касается того, как вам поступить в практическом плане, в немалой степени решать вам самим. И то, что вы досмотрели это видео до конца, я очень вам благодарен. И если вы напишите об этом под этим видео, мне приятно об этом будет знать. Спасибо вам за то, что следите за нашим видео. Не забывайте ставить лайки и подписывайтесь на канал Ислам ТВ. Да поможет нам Аллах соблюдать сунну пророка Мухаммада алейхиссаляту вассалям и идти по его пути, дабы заслужить его заступничество в день суда. Аминь. А Аллах знает истину. И да благословит Аллах нашего пророка Мухаммада алейхиссаляту вассалям и его сподвижников и его семейства. Да хранит вас Аллах, дорогие подписчики. До новых встреч. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.